Привет! И вы на канале Карина Кью. В этом видео я как видео про мою косметику набрала почти 100-500 просмотров. Я решила сделать похожее видео, как я стану Евангелиной. Кто не знает, кто это такое Эвангелина, это такая принцесса. Она очень новая, то есть фильм буквально создался 4 года назад, и вылож... ой, 4 дня назад. И выложены в интернет. Ну, никто... ну, можно его и не посмотреть, потому что это доступно только там с Samsung, по-моему, Apple и, и все, по-моему. Ну, вот, так, телефон это такой. По компьютеру точно вы на меня найдете. И по телефону. По планшету может это и да. У меня такая косметичка, я про нее рассказывала моя косметика. Я про нее вам показывала. Поэтому смотрите. Сначала, чтобы сделать ее образ, нам понадобится больше, ой, открыть шторы, чтобы было больше освещения. Итак, начнем. Так, подождите, во, во, да, так, во. Хорошо, гель и блеск, когда была здесь инструкция, я прочитала, что это тоже и гель. Итак, начнем сначала гелем для губ, украшивать наши губки. Так, чтобы наносить тогда помадой. <laughs> так, дальше я беру мини-свой наборчик. И остаю оттуда помаду. Парень, парень. это я губы накрасила нормально. Так, дальше, чтобы приступать до макияжа, нам надо будет салфетки. Ну и так, я взяла все-таки салфетки, потому что у меня они на столе не лежали. И подождите еще. Вот, я думаю, вам еще не стало лучше. Вот мои губы. Такие похожие на это и специальные салфетки. Для э, ну, для чтобы ваша кожа была лучше. Детям плюс 6 год, ну, из школьного века можно уже пользоваться. Все везде протираем. Вот эти губки. Именно здесь, там, где мы будем делать макияж. Итак, так, больше, думаю, мне ничего не понадобится. Ну, хотя понадобится вот это. Как бы ни крути, как бы ни крути. Не но... пара, не Так. Зараз. Как я так пальцами не могу, потому что кисточка. Не давалось, что у сестра леска на метка. 8 барий перевезла. Я беру одну палочку и это делаю. Здесь хорошо выходит. Так. Подождите, это закроть? Так. Кстати, у меня как зеркало, как и зеркало. Думаю, что-то есть. И на вторую. Здесь чуть-чуть можно вот подкрасить. Я когда мне с ней посмотрела этот мультик, то я была очень похожа на эту девочку. Наша салфетка. Почему-то вот так разделаем. Хорошо, будет пальцем. Стрихочки наши. О, блин, так надо потереть. Так. Вы всегда делаете макияж. Надо любовь какие салфетки. Думаю, все. Теперь надо приступать, думаю, к духам духи. Мы либо маленькая фея берем, либо фабрики только детская, потому что она пахнет. Ну, mm, говорили, что розами. И так у меня маленькая фея вкусом ромашки. Похоже. Так, берем мальчик. Okay. Э, подождите. А если я закрою шторку? Подождите. Это, у меня это мне личное освещение плохо не нравится. О, да, все равно видно. Здесь я вам нравлюсь. прическами расчесываем хорошо волосы Итак, так мои волосы расчесаны теперь надо только сделать хвостик из таких крепких резинок так, ребята, что-то у нас хвостиком не то. Вот так. Итак, мы сделаем наш хвостик. Теперь э, хвостики у нее, типа, хвостики. Такие передние. То есть штуки. Видите, <laughs> они просто сделаны вот вот так. Типа, подождите. О боже, сколько я вытягла волос. Вот я тупая. <laughs> Хорошо, если у вас так не выходит, как у меня только что... Извините, только не ставите за эти звонки. Если что, я делила вот эту часть. Это и есть. я типа. Подождите, момент. Так. Блин, ты резиденка. Итак, приступаем к платью Так Так Так, так Подождите Момент Если наберется больше 60 лайков Я покажу на свой гардеробчик если наберете больше 8 лайков, я покажу обзор на свою комнату. Ну и так. И вот мой гардеробчик. Какой же у меня платье. Так. Вот я здесь. Подождите. Опа. Вот так вам будет думать лучше. Ой, блин, что же я с вами делаю. Ну и так. У меня ужасно выходит, я уберу с ними. Просто немножко не будет. Итак, у нее э, глагольное платье. Очень похоже на это. Только березовенькое. Очень похоже на это, именно сейчас это это один из, и вам покажу. Ребята, как-то так вышло, что оно грязное. Мне не вышло, Думаю, когда-то выйдет. Ну, ставьте оценку за мой макияж. Пишите в комментариях оценочку за мой макияж. До свидания. Если вы хотите увидеть еще много макияжа, пишите. На кого вы хотели макияж сделать, чтобы я либо ставьте больше 6 лайков, будет обзор на мой скапчик. Больше 8 лайков будет обзор на мою комнату. Байки! И не забудь поставить лайк, ставьте лайк и подписку поставь. Байки!